Доброе утро! Вы на канале Как Семёныч покажет. Я сегодня опять на рыбалке. Мне это место понравилось. В черте города. Кто не видел, как я начинал тут рыбачить, посмотрите, кому интересно. Вчера я днем занимался вот с правой стороны камыш секатором на длинной ручке вырубал. Место шикарное. Мне понравилось. Да еще и карасик клюет. Сегодня я пока не стал ставить поплавочную удочку. Потому что опа. Потому что в прошлый раз вообще ничего не поймал. Только на донке клевало. Вот сейчас я опять взял 3 донки. Вот так. Ну что ж, такое бывает. Так, все хорошо, но он у меня поводок оторвал. И карасик небольшой. Поводок-то мне не жалко, карася не жалко. А вот жалко крючок. Крючок был с карабинчиком, такой поворотный. И у меня, по-моему, такого нету больше. На него неудобно ни червя девать, ни опарыша. Но зато на этот крючок очень хорошо цепляется рыба. Он такой верткий. Да, жалко. Это был последний крючок. Ну что ж. Нет, я нашел такой крючок, которыми карасик оборвал. Вот смотрите. Вот такой он. И вот что подеть на него опарыша, вот он, смотрите, как крутится, тяжело. А берешь вот так вот, чтобы одевать его, и он не фиксируется, только нужно пониже брать. Вот цепкий крючок. Ах ты, ушел, а. Хороший карасик был. Да, сегодня клюет в основном на эту донку убийца карася. Крышка практически не работает. Хотя в прошлый раз, когда я здесь ловил, работала в основном крышка. Вот почему я всегда беру с собой разные монтажи на рыбалку. Шикарный лещ попался.
Попробовал удочку поставить, стоит, окуньки дюбают, двоих поймал маленькие, наверное, все-таки дела не будет. И прикормил, нет дела почему-то на удочку. Хотя я это место как для себя открыл, так я ловил именно на удочку. Вот вторую рыбалку подряд на удочку ничего нету, только на донке. Забросил на толстолобика одну удочку, тоже тихо, хотя те разы толстолобик подплывал прямо к моей кладке, воду цедил, рот большой, а на планктон почему-то не идет. Ну, сейчас что-то притихло как-то с клевом, то было повеселей. Ветер вообще стих практически, и клевать хуже стало. Ну, на что грешить не знаю, в прошлый раз тоже было, погода вроде для рыбака хорошая, а вот для рыбы и перепад давления было, и луна не там, где надо. Сейчас тоже новолуние чистое, так что даже не знаю, верить приметам или не верить. Ловлю тогда, когда есть время и по хорошей погоде желательно, потому что когда ветер, ну, смысл, когда неуютно. Я люблю, чтобы было комфортно. Так, ну пора, наверное, уже домой собираться. Скоро 8 часов утра будет. Клев прекратился полностью. Я думаю, из-за ветра. Ветер поменялся строго в противоположное направление. Был западный, стал восточный. Посмотрим, что тут. Ну, штук 15 я все-таки успел поймать. Карась небольшой, но приятный. Всем, кто со мной рыбачил, ни хвоста, ни чешуи. До свидания.